В республике увеличивается русскоязычное население. Только за последний год сюда возвратилось более 300 человек. Местные жители встретили их по-братски. Каждый из них достоин отдельного фильма. Люди поверили в себя. Именно это позволяет сделать очередной шаг вперед. Джейрахский район. Вся его территория — горы. С древних времен люди селились здесь, на крутых склонах. Через горы прокладывали дороги, поднимались на самый верх. Вот здесь, среди этой красоты, и построили санаторий Арамхи. Отдых здесь доступен каждому жителю республики. Что у нас есть? Есть курорт, есть, вот видите, оздоровительный комплекс есть. Вы здесь отдыхаете сейчас? Мы сейчас тут отдыхаем, уже завтра у нас срок истекает. Я сам лично очень недоволен поехать домой сейчас. Совсем недоволен. Глава местной администрации Яхья Мамилов влюблен в свой край. В газетах написано, это вторая Швейцария, даже спорно вторая или первая, по своим природным ресурсам. Воду здесь пьют только из целебных источников. Наш курорт сейчас еще не так знаменит, как он станет со временем очень знаменитым. У нас великолепный воздух, сосновый бор. Но самое главное, здесь это горный источник, который поступает в лечебно-оздоровительный комплекс и употребляют наши отдыхающие. Но говорить одно, а на самом деле его нужно попробовать. Попробовать эту воду предлагает главный врач Марина Цурова. Великолепная вода. Замечательно. Скажите, а что это здесь строится? Тут строится завод. Какой завод для розлива воды минеральной. Вот та, которая буквально вот в этом источнике, да? Да, да, да. И куда она будет поставляться? Это будет поставляться по всей России. Чистота горных потоков, красота здешних рек приведут в восхищение любого, кто побывает в этих местах. Но иногда эти реки выглядят совершенно иначе. Они словно впадают в ярость, и тогда могут принести много бед. Небывало сильные дожди обрушились на Джейрахский район. Никто из старожилов не припомнит подобного. 21 июня 2002 года. Селение Альгитти. Через сутки его не станет. Вода несла с собой такие глыбы. На пути сносят дома, которые по этому ущелью стояли. Все дома буквально, как будто спичечные коробки. Несет. И я думал, все, это конец. Ущелье останется без людей. Ноги голые остались, вот в чем одетые. Все унесло, ни скотины, ни домов, ни имущества, все унесло. Людям была необходима срочная помощь.
Уже на следующий день в Альгете приехал президент Ингушетии Мурат Зязиков. Сколько вот за потерю имущества выделили деньги? Сегодня выделили 20 тысяч на каждую семью. 20 тысяч мало. По 40 тысяч каждой семье. По 40 тысяч. Это за потерю имущества. Я послал. Ну, за потерю имущества по 10 тысяч там, я знаю. А у нас по 40 тысяч, что выделили. Деньги мы найдем. Многие собирались уезжать. И все-таки решено было восстанавливать селение. Строить решили здесь, подальше от воды. Президент Зязиков обещал, что к зиме будет новый поселок. Не все поверили в это. Но через 3 месяца здесь действительно появились дома. В новом поселке, как и прежде,